Говорю, посреди города ты разжигаешь. Зачем костер? Я Где мусор костер собрал тут, Где блин. костер Ты что? Где ты костер видишь? Ты, Что ты я снимаешь, туда я не шел. пойму. Я туда шел, ты Телефон свой жёг. убери. Телефон, блядь, убери свой, сказал. Спрятал в карман, блядь. В Краснодаре мигрант разжег костер и вызвал на бой местных жителей. Краснодар — солнечный, теплый город с ароматом южных садов и уютных улиц. Но в последнее время на этих самых улицах начинают появляться странные персонажи, которые, видимо, решили, что именно им и принадлежит это пространство. И вот однажды идешь себе по Садовой, дышишь свежим воздухом, наслаждаешься теплом, а тут — бац! На тебя накатывает густой запах дыма. Да оставься, успокойся, блин, видишь? Ты что, заняться нечем, блядь? Чё, ты мне будешь рассказывать, чем мне Я сейчас заниматься? тебе укажу, блядь, чем заняться. блядь. Ты Да что ты- ходишь и указываешь людям, чем заниматься? Ты жжешь на улице, я тебе сказал я Что по-нормальному. ты свой Ты кулак где жал, ты я не костер понял. видишь? Что кулак что жал? Я ничего не сжал. Смотри, блин. А? Я ничего не Жал сжал. от конца доводи давай, блядь. Ну, смотри, какой ты дерзкий. А ты что, с телефоном смелый? Пизду отсюда, блядь. А чё вы втроем на меня напали? Я вообще вас не трогал, слышишь? Бери телефон, Ты пойдем со кого- мной. Слышишь? Я вообще вас не трогал. Со мной хочешь? Я... Нет, со мной Подожди, хочешь подожди. Пойдем, Чё, поговорим. чё вы В каком толпой формате налетаете? подошел к человеку? Ты что тут мусор? Ты как по-человечески можешь разговаривать? Подойди, спроси по-людски. Я Чё ты подошел к подходишь одному на- человеку. Ты что Во-первых. тут? Ты знаешь, как ты подошел? Во-вторых, Ты что тут мусор во-вторых, жжешь? он В начал каком на меня формате голос ты повышать. подходишь? Дым, который, как оказалось, идет от костра, разожженного посреди города. Гастарбайтерам. Конечно, первое, что приходит в голову, что здесь происходит. И ты, как человек культурный и законопослушный, подходишь к этому специалисту и, делая замечания, пытаешься объяснить, что город — это не место для костров, и что тут, знаете ли, люди живут, а не шашлыки жарят. Но вместо того, чтобы потушить костер и извиниться, этот временный житель начинает проявлять свою так называемую южную горячность. Словно главарь какого-то клана, он заявляет: «А ты кто такой, чтобы мне указывать?» И тут начинается настоящая драма. Как в старом боевике, внезапно появляются его братаны, которые, видимо, вынырнули из-за ближайшего угла. И они уже предлагают решить вопрос по-мужски, выйти один на один втроем. Да, логика железная, не придраться. Ты как подошел? Он начал голос повышать на Ты меня. знаешь, что здесь мусора были, человек собрался, это кучу поджег. Зачем? Чтоб не было мусора, потому что такие, как ты, тут бычки сидят бросают. А мы Я здесь не, живем, я не понял? бросаю. Не Такие, бросаешь? как ты, я Тогда говорю, давай. я не Не говорю, надо что говорить ты такие, как я. Если ты Такие, не как знаешь. ты, жители города, я имею И в не виду. надо меня, ты не знаешь, не надо меня сравнивать с А ты кем-то. знаешь, как Это эти первое. замечания делать? Второе, Кому не ты надо подходишь? толпой Сколько налетать. человеку- Что он тут Какая делает? Для разница? чего это Какая делать? разница, Знаешь, ты сколько подходишь, лет? Слушай, Ты что тут жжешь? Пойдем, мы с тобой поговорим. Оставь этот телефон, пойдем с тобой. Давай. Бросай этот телефон. Да, давай. Бросай. Что ты Давай. хочешь вообще? Что ты хотел? Я говорю, зачем Ты что это делаешь? хочешь, скажи? Я говорю, Ты зачем что хочешь? Ничего не хочу. А? Я говорю, Вот шо, куда не ты шел? делай так. Ты куда шел? Я куда шел, я без тебя Ты кто разберусь, такой куда вообще, шел. чтобы мне указывать, Я что мне еще раз делать повторяю, вообще? я куда шел. Тут, наверное, каждый местный житель почувствовал бы себя на съемках фильма о выживании. Но вопрос в том, что здесь делают эти специалисты, и как они получили право так себя вести в центре города. На Садовой и Длинной частные дома, уютные и спокойные, как маленькие островки тишины в бурлящем городе. Нет на этих улицах ни базаров, ни рынков, так что их присутствие тут вызывает как минимум вопросы. Как они здесь оказались? Куда шел, я А? без тебя разберусь. Я тебя спрашиваю. Я местный житель. Я тоже местный житель, я тут говорю, больше мне- живу, чем тебе Да, лет, блядь. рассказывай мне, Сыночек, скажи. блин, ты Не какого надо года мне- рождения, а ну скажи Не мне. надо мне рассказывать. А? Я тебе сказал нормально, не жги здесь, не порти. Ты всё. как подошел? Ты Понял? видел, как ты Это подошел? Это ты голос А? повышаешь. Ты как подошел, блин? Телефон свой убери. Зачем? Что ты снимаешь? А что ты снимаешь Что ты вообще, я не боишься пойму. телефона, я не понимаю. Да, А что ты телефона боишься? Телефон свой спрячь. Я говорю, что ты телефона Телефон боишься? спрячь свой. Я говорю, почему ты боишься Телефон телефона? спрячь. Я говорю, почему ты телефона Куда ты боишься? шел, иди. Хорошо, не делай так. Все, договорились. Ты Я, кто так- я еще послушай, сейчас кто пройду. ты такой, Я еще блин? сейчас пройду, Ты подожди. кто такой? Подожди. Ты кто вообще такой? Я Появились они внезапно, как гости, которые пришли без приглашения и уже начали хозяйничать в чужом доме. И тут возникает естественный вопрос: как эти специалисты вообще получили гражданство? Что их остановило от выполнения своего гражданского долга в специальной военной операции, где они могли бы проявить свою храбрость в полной мере? Вопросов много, а вот ответов, как обычно, никто не дает.
такой? Я тебе сказал, кто, кто как я тебя такой. зовут? Я тебе сказал. А? Я Да тебе что сказал. хочу, то и делаю. Слушай, я мусор убрал и поджег. Ты кто такой, чтобы мне указывать, не делай это? Хорошо, все, я понял. Всё, Все. давай, иди куда Хорошо, хорошо, все понял. Давай. Еще раз пройду, что ты? Еще раз пройдешь? Нет. Еще раз просто пройдешь вы- таким этим? Слушай. Не надо мне руки тянуть. Я если руки протяну, тебе... Чего вы толпой опять подходите, слышишь? Оставьте, оставьте. Да, идите, успокойтесь, по-братски. Это ты шумиху понимаешь. Обратно будешь проходить. Я вот здесь буду стоять. Хорошо. Если какие-то проблемы, один на один. Хорошо, Один на хорошо. Да, я вижу твоих один на один. Нет, Да, рассказывай просто мне если по-человечески сказки. подошел Да, бы, к тебе никто да, не рассказывай подходил мне бы. один на один. Я вижу. Ситуация напоминает не только о том, что мигранты — это не всегда те, кто готов интегрироваться в общество и следовать его правилам, но и о том, что местные жители теперь чувствуют себя лишними на своей земле. Это ведь не просто костер на улице, это символ того, как чужие люди начинают устанавливать свои порядки там, где веками жили другие. Так что же делать с этими гостями? Я вижу, Ну, какой-то тебе один надо. на один Ну хочешь, пойдем вон за угол? прибегает. Хочешь? Мы Если ты никуда. хочешь какие-то... Смотри, Пойдем с тобой за угол, если хочешь поговорить. смотри, пошли. А? Пошли, Если ты пошли. хочешь какие-то, блядь... Пошли, пошли. Что ты снимаешь, блядь? Ты что, блядь? Вы что такие смелые с телефонами? Вы инстаграмщики ебаные, блядь? Или тиктокеры, блядь? Кто вы, блядь? Пошли, убери нахуй, ебаный петух, блядь. Возможно, стоит вернуть их туда, откуда они пришли, или хотя бы объяснить, что город — это не деревня, где можно разжигать костры посреди улицы и устраивать сходки братвы. И если кто-то думает, что может здесь диктовать свои правила, то пора показать, что это не так. Краснодар — это город, где уважают законы и друг друга, а не место для разборок и дикого поведения. Итак, дорогие жители Краснодара, будьте бдительны и помните, ваш город — это ваша территория, и никакие специалисты не должны превращать его в поле для своих экспериментов. Улицы Краснодара — это не место для чужих костров и вызовов на дуэль втроем. Пусть каждый, кто осмелится нарушить ваш покой, поймет, что в этом городе есть свои правила, и они обязательны для всех, независимо от того, откуда ты приехал и как давно ты тут живешь. Если этот контент является полезным для вас, поставьте лайк и подпишитесь на наш канал, чтобы не пропустить новые выпуски. А также присоединяйтесь к нашему телеграм-каналу по ссылке в описании,